кто? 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 Кстати, люди, головы. которые забригадировались в квартире. и не пропустили скорую помощь. Я Открой лицо. Открой лицо. Бюльчета блин.

Скажите, что это у вас за пакет запечатанный? Уважаемый, что это за пакет? Что это за пакет? Алло, дядя. Что это за пакет? Что это за пакет? Маски-шоу ну, все здесь. который говорил, что ничего не знает. А, ты наш брехал, да, получается? Кто брехал? Ты не брехал. Вы говорили, что не знаете ни, ни о чем. Ты классно гуляешь, да? Внутри помещения. Вы же говорили не, об этом? Нет, но я же вам же немножко а не так сказал. Я вам сказал, что сотрудники милиции там проводят. Ты что не знаешь. вы абсолютно говорили, что Ты еще сказал, что мимо проходил. Это была трансляция. Так что так ты так же я вам все? так же сказал. Нет, за... так же сказал. Гулял, гулял, гулял. Уже, что, уже что так, раз. как все будет ну, прекрасно. Ну, Забрыхнет вот, и вот поедешь из когда освобождали, таких сфер нет. Ну, блин, надо потом Ну, да. Ну, да. Ну, <говорит> или, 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 что, или что такая, Мне -то. просто интересно, это а в пакете украденные Соборот, вещи да, или что? Да, украденные вещи. а вот геометрия Если что, тогда подкинули, ну ну ж, нормальные люди Так, слава Богу, что сейчас, сейчас это... Ну, зачем? Что? Мы? сейчас, ребята. Вы, ребята, на балконе. Вы вы? Ребята? За... Зачем вы это делаете? Зачем, вы это устраиваете? Вы Вы устраиваете. Вы Вы устраиваете. 2 -2 вы устраиваете. А -а -а -а. Все, общем, Вы и в преступстве это можно происходить. Вот, вот уже это уже произошло. Это замечание указали в протоколе. Нет, нет это не замечание. Вы нарушили языком. Вы, вы нарушили языком. Нет, но вы знаете, что вас не накажут. Потому что вам сказали. Почему люди в балаклавах? Они то не имеют самое, права то быть в балаклавах. То же самое происходило и в марте. Только работали там не вы, а СБУ. А да, вот пришли, положили людей на пол. Снимите с преступников в руки, в балаклавы. В, в гранаты, потому что никого не было. Тысяч глаз не было. Тихому через, через два дня точно так же приходили, но ну, тогда были тысячи глаз. Тогда, бы, тогда были камеры и смотались люди мы а сейчас вот знаем, потому что любое, любое деяние... Вот, вот это... уже закончилось Зачем может, это в коридоре Люди должны. Зачем нарушать Зачем общественный кричат, порядок? Общественный порядок нарушают люди заезжают, в Балаклавах. Мы... Вы хотите, да чтобы вы все было тихо? Пацаны, вы, вы хотите, хотите чтобы что? что все было Это вы Я не называю, называю. А я не называю. называю. это А вы Скажите, а что вот в этот пакетах типа милиционеров? Это была выучена наша техника уже в друге. Сначала была выучена с БУшниками. А что, что это именно? Компьютер? Два ноутбука и десяток телефонов. Плюс книжки наши электронные. издается здаясь, Ну, и зарядки до ноутбуков тоже выучили. Вот человек стоял, вот я, я ему показал свое удостоверение. Снимите Помощника народного депутата Украины. На он протокол? на меня напал. Прокуратура. Прокуратура. Кон контролирующий орган. А Если вам а что-то что не нравится, с обращайтесь, пожалуйста. Да, мне не нравится, что ты получаешь зарплату да с моих да налогов. Не, не ты, а вы. Я ты. Вам, Не, пока что Потому что ты никогда не делаешь. Потому что ты никогда не делаешь. Почему вы себя так ведете передо А почему ты никак себя не ведешь? Да не ты, а вы. Если вы хотите, чтобы уважали вас, уважайте других ты поручил тут закон, ты спрятал свою работу, со мной. Вы, вы не, адекват... Адекват... Вы не адекват... А ты адекватный? Конечно. Ты а адекват... Работай Комиссию давай. Комиссию прохожу каждый год, ежегодно. Отвечаю на 400 вопросов тестов. Ну что, ютуба сейчас... а уже моя новая. Очень страшно. Конечно. Да, да, потому да, да. Потому что вы знаете, вы что, что у вас на вы... не на каждом. Я же в интернете ездил. Війна допомога буде скажіть, будь ласка, яка інструкція регламентує ваше перебування в ви бур'яні згідно якої інструкції ви балакаєте? Можете пояснити? Це пряма трансляція. Ви або підете звідси прямо на перетестацію ілюстрацію, або скажете, яка інструкція керує оцим цим от перебуванням, не зрозуміло чому, чому ви тікаєте? Ви знову прикидаєтесь німим, глухим і тупим? 23-й Власне, зараз відбулося програмування. Ось люди з пакетами, в які комп'ютерна техніка активістів. Разом з невідомими в балаклавах, яких потім неможливо буде ідентифікувати ні на шоломах, ні номерів, ні, нічого ні, нічого, ніяких опізнавальних. Завтра нам скажуть, жод, жоден представник правоохоронних органів скаже, що ми не знаємо, хто це були. А міліція, яку ми викликали, скаже: ну ми прийшли і намагалися встановити осіб, але не встановили і вони втікли. Зараз ось вони тікають. поспешно, потому что им треба, власне, ну, Зникнути з місця злочину ну фактично, це зараз невідомі люди зі зброєю без документів і в балаклавах, які пересуваються вільно вулицею, і міліція нічого не робить. Власне, тому на що мою ось думку... невідомі зі зброєю. Так. Ось ось міліція, яка нічого не робить і прирікається з громадського відбулося банальне пограбування, тому що е, з речей, які вилучили у активістів, це комп'ютерна техніка і мобільні телефони. У них их забрали, ну, неведомо, на каких подставах.